Итак, рота, еще раз. Слушай мою команду. 45 секунд. Отбой! До 3 скрипов. Оп! Тишина пошла. Раз. 2, Лавров. 3. Рота, подъем! Лавров, ты че ерзаешь? Че тебе не спится? У тебя кровать хуже, чем у других? Или, может, у тебя блохи? Или, может, плохо моешься, Лавров? Еще раз, рота. Отбой!